Тебе это позабавит нас обоих. Как хочешь. Заставь их кричать, всадник. Yeah.
Рада встрече, всадник. Рад встрече, всадник. Приветствую, всадник. Рад встрече. Собралась хорошенько их помучить, да? Это одно из лучших моих творений. Любопытно. Счастливо и береги себя. Приветствуем, всадник. Приветствую. Пока, прощаю. Что тебе? Это позабавит нас обоих. Как хочет. Заставь их кричать, всадник. Thank you.
Хватит ныть, человечишка. Подойди. Быстро! Хочешь жить? Что? Что? Если хочешь жить, могу отправить тебя в безопасное место. Относительно. Прикоснись. Глупцы. Удивительно, что они так долго царили на земле.
Здесь пахнет смертью. Поверь мне. Мы 1000 лет были вместе. Тебе нужно от скромного... Заставь их кричать, всадник! Let's go.
Внимательность вроде как положена тебе по званию, наблюдатель. Слышала, но как же гадко видеть его воочию. Кажется, меня сейчас стошнит. Что? Это позабавит нас обоих. Как хочешь. Пока прощаюсь. Как хочешь. Заставь их крикнуть.
Сверху невыносимо ранить. Come on.
пусть и ненадолго, ведь он будет неминуемо уничтожен. Руку не выдохни, хлопая себя по плечу. Как ты собираешься разобраться с этой тварью, моя кровожадная госпожа?
просто музыка для ушей. Почувствуй огонь небесного лука! Каждому свое. Надеюсь, и для меня осталось. Постараюсь не слишком упиваться этим. Сражайся, нет света! О, как неудачно вышло. Подставили войну и остальных. Здесь за дело взялись некие высшие силы. Наблюдатель, помоги мне. Госпожа! С миром что-то не так. Хрупкий порядок нарушен. Подойдите. Теперь я спрошу и ангела, и демона. По своей ли воле вы прибыли сюда? Догматы опустошения требуют этого. По своей, повелитель пустот. Как и я. Вы оба сражались в этой войне с начала времен. Вы измучены, однако бессмертие не дает вам последнего отдыха. Лишь повелитель пустот способен вручить вам этот дар, окончательное освобождение. Больше ваши души не станут снова и снова возвращаться, чтобы сражаться за небеса и ад. Они теперь мои. И вы, на
Вот и буйное создание пробудилось. Заблудшая пешка обугленного совета. Ты хоть знаешь, где ты? Я прекрасно знаю, где я. Тебя выдало зловоние. Пустота сама по себе ад. Именно так. Однако этим адом правлю я. Что ты сделал с ними? Лишь то, что они сами пожелали. Невежество написано у тебя на лице. Истинные последствия этой так называемой войны за равновесие не подвластны твоему пониманию. Возможно, стоит опустошить тебя. Наблюдатель, это лишь подтверждает мою уверенность. Ты лишь марионетка. Совет играет тобой, чтобы обрести больше власти. Довольно! В отличие от тебя, я здесь не ради личной выгоды. Нужно навсегда уничтожить семь грехов, чтобы защитить равновесие, над которым ты насмехаешься, меня не удержать. Она говорит правду, о повелитель, и она невероятно упорна. Твои слова ничто для меня. От них несет ложью. Это не просто проверка боя. Это демонстрация, всадник. Тебе не терпится в бой, твой хлыст готов к щелчку. Истинная праведность требует истинной прозорливости. Если это и была проверка, ее не прошла. Сдержаться и не поддаться порыву — совсем иное ведь силы. Избавь меня от своей мудрости. Я достойна возглавить всадников и докажу это совету. Семеро будут уничтожены вместе с их замыслами превратить мир в нечто худшее, чем апокалипсис. Очень хорошо. Тебе понадобится это. Пустота пламени? Для чего? Даже мне известно, что порой приходит время выбрать сторону. Возьми это оружие и знай, свою я выбрал. Но поспеши, всадник, у вселенной много страниц. Твое выживание зависит от того, что ты устроил. Ты должна раскрыть глаза гораздо сильнее, чем та, что смотрит на тебя из зеркала. Ладно. Мы можем идти? Пока что нет. Нам нужно обсудить, что делать с Абраксисом. Абраксисом? Надоедливый демон. Чтобы сохранить землю, с ним нужно покончить. Он угрожает вашему равновесию. Его душу нужно принести мне. Хочешь, чтобы я это сделала? А кто еще? Подумаю, но обещать не стану. Тогда ты и наблюдатель отправляйтесь.
Пустота пламени. Что-то меняется, когда я ее сжимаю. Чувствую, как его мощь пульсирует в ладони. Ничего не чувствую. Словно приду через пруд. Не твое дело, демон. Твой тон тебя выдает, всадник. Как видишь, я был все же прав, да? Тебя и твою родню обман. Это не тайна. Но кто обманул? Разумеется, ангелов проще всего подозревать. Ты наверняка согласишься, учитывая участь бедного старого буйства. Ты не достоин называть его имя. Нет нужды обрушивать на меня свою мощь, всадник. Взгляни на тех, кто выиграет от твоего провала. Твои враги куда ближе, чем ты думаешь. Забавит нас обоих. Как хочешь.
Между нами что-то несчастные заблудшие. Будь ты еще раз, ты стала бы облаком. Похоже, твои несчастные заблудшие нашли свои друзья. Yeah!
Земля не устает удивлять меня разнообразием уродств. Мне казалось, они давно уничтожены. Ты знаешь что? Когда они уничтожены? Привет. Это позабавит нас обоих. Как хочешь. Пока прощаюсь. Let's go.
заварит нас обоих. Как хочешь. Пожалуйста, не спеши. Что тебе нужно? Собралась хорошенько их помучить, да? О-о-о! Что за дивный хаос? Вот уж не думал, что это возможно. Любопытно. Удачи, ярость. Чем мне отплатить тебе? Приветствую в убежище. Приветствую в убежище. Рада, что попала сюда. Это место прекрасно.
Приветствую. Пожалуйста, не спеши.
Это позабавит нас обоих.
как хочешь. Пожалуйста, не спеши. Собралась? Любовь. Итак, посмотрим, что я могу для тебя сделать.
не думал, что это возможно. Но теперь ты еще опаснее. Любопытно. Собралась хорошенько их помучить, да? Удачи, ярость.
Это безопасно?
Пока, прощаюсь. Let's go.
Приветствую. Пожалуйста, не спеши. Как хочет. Это позабавит нас обоих. Как хочет. Заставь их кричать, всадник.
свой спокойно. Хватит! Хватит! Ты поможешь мне выбраться отсюда?
Чего ты хочешь? Что? Что это такое? Забавит нас обоих. Как хочет. Всадник. Thank you.
Привет. Это позабавит нас обоих. Как хочешь. Не спеши. Как хочешь. Oh!
хочешь. Нет, как хочешь. Заставь их кричать, всадник. Thank you.
Тебе ну это позабавит нас обоих. Как хочешь. Приветствую. А, заставь их кричать, всадник.